Мы снова возвращаемся в Сан-Франциско. Город встречает нас прекрасной погодой, прохладным океанским воздухом и той самой энергией, которая чувствуется буквально с первых шагов. Сегодня мы поднимаемся на одну из самых красивых смотровых площадок, туда, где открывается легендарный вид на мост Голден Гейт. И поверьте, каждый раз, когда он появляется из-за тумана, сердце будто на секунду замирает. Эта прогулка не просто поход к точке на карте, это путешествие в атмосферу города, который никогда не бывает одинаковым. Здесь каждая улица, каждая гора, каждый порыв ветра у океана рассказывает свою историю. И сейчас мы вместе окунемся именно в эту историю, живую, настоящую и очень калифорнийскую. Поездка по мосту занимает всего пару минут, но эмоции остаются надолго. Голден Гейт – это не просто дорога, это момент, который хочется прожить еще раз. Мост будто тянет тебя вперед своими километрами красных арок, которые поднимаются прямо над океаном. Приехали на смотровую площадку на мост с обратной стороны, со стороны Сан-Франциско. Здесь шикарный вид. Сейчас мы попробуем перейти дорогу и пройтись по самому мосту. Этот мост начали строить в 1933 году, в самом начале того года. И построили в мае 1937, то есть за 4,5 года. Причем потратили денег меньше, чем было заложено в бюджете. И даже быстрее построили, чем предполагалось изначально. Вот эти сетки, которые вы видите, это совсем недавно их здесь натянули. Буквально 1,5 года назад, чтобы предотвратить большое количество самоубийств. Много людей прыгали с этого моста. Теперь, если они захотят это сделать, они приземлятся на сетку и не погибнут. Эта сетка сделана из морской нержавеющей стали. Она устойчива к соли, туману и ветру. Около моста есть вот такие экспонаты и небольшая информация. Вот так вот выглядит одна из запор моста. Проходим под мостом. Здесь же под мостом катаются на таких досках электрических. На лодочках. И здесь со смотровой очень классно виден Алькатрас. Еще сегодня такая хорошая погода, вообще он как на ладони. И еще один факт, конечно, он малоизвестный, но сейчас вы о нем узнаете. Мы здесь, моей Анечке, отмечали 25 лет, ее 25-летие. Ставьте лайк. Так как это одна из главных достопримечательностей Сан-Франциско, здесь рядом с мостом очень много информации о его строительстве, о том, из чего он состоит. И здесь можно увидеть, как выглядит нижняя часть подвесного моста. Сила ветра. Здесь просто сломали, а вообще можно было попробовать, насколько сильно здесь дует ветер. И еще одна классная штука. Сама конструкция подвесного моста, как он движется во время движения машин по нему. Так он выглядел при начале строительства. Здесь показано, как он двигается во время ветра. Это дорога. Она отходит на несколько метров в сторону. Заходим на мост. Сейчас прогуляемся. Сколько-то метров пройдем. Каждый из двух основных канатов моста состоит из 27 572 тончайших проволок, собранных вручную в 1930-х годах. Если разложить эти проволоки в линию, ими можно было бы обмотать землю 3 раза. Мост Голден Гейт считается одним из самых гибких мостов в мире. Он может отклоняться в сторону до 8 метров и подниматься и опускаться до 5 метров, оставаясь полностью безопасным. А вид с моста как будто говорит: ты действительно в Сан-Франциско. Напротив моста есть вот такая вот кафешка, кофейня. Вы сидите за стойкой и попиваете кофеек с видом на мост. Очень популярная кафешка. Все туристы сюда приходят. Со всех ракурсов делаем фоточки. Мы приехали к одной из самых красивых и малоизвестных лестниц Сан-Франциско.
Это Линкольн Парк Степс, место, которое многие туристы пропускают, но именно здесь скрывается настоящий арт-объект под открытым небом. Эта лестница была построена больше века назад, и долгие годы она выглядела как обычные бетонные ступени, ведущие к парку. Но местные жители решили ее спасти. Они собирали деньги буквально по крупицам через благотворительные акции, маленькие жертвования и помощь локальных художников. Заехали в японский квартал, уже улицы на японском. Когда первые японские семьи приехали сюда более 100 лет назад, они создавали район буквально с нуля. Открывали лавки, чайные комнаты и маленькие рынки. Время разрушало, но люди снова возвращались, и снова этот квартал живет полной жизнью. Мы приехали в японский квартал в Сан-Франциско. Это один из 3 японских кварталов вообще в Америке. Находится один из них вот здесь, в Сан-Франциско, в Лос-Анджелесе и в Сан-Хосе. Почему-то они все именно в Калифорнии расположены. И интересно, что раньше было очень много японских кварталов, практически в каждом городе, но после Второй мировой войны японцы отсюда выселялись, и, соответственно, японские кварталы тоже пропадали. А сейчас мы идем по такому мостику, прямо в самый центр квартала. Это место, где культура Японии живет своей настоящей жизнью, а не выглядит как декорация. Вот все вывески на японском языке, японские кафешки здесь. Заходим в торговый центр японский. Этот Japan-центр будет интересен как для туристов, так и для тех, кто интересуется японской культурой. Картины на стенах. Японский магазин. Такой типа $3. Ой, как симпатично. Лестница в виде мостика. Разные напиточки продаются. Покемоны. И колы, фанты, спрайты. Этот мост лишь недавно был покрашен в ярко-красный цвет, напоминающий Тори, японские ворота, символ благодарности и гармонии. Очень интересно здесь, да? Все это очень интересно, конечно. В этом пространстве проходят не только выставки, но также можно увидеть разные культурные события и мероприятия. Такая злая тетка. Вот таким образом здесь подписаны улицы. Вот смотри, как перевозят инвалидов здесь. И главная улица Бушанан. Куча кафешечек, деревца высажены. И вот еще раз подписанные улицы. Дублируются таблички. Нравится, что бонсайчики растут на углах домов. Вот улица Осака-Вэй. Главное. Но, к сожалению, вот эта пагода на реконструкции. Прям за поворотом вот такие красивые домики. У нас еще один торговый центр был по дороге. Мы зашли в Время матча. Так, может, мне матчу и нами? Ты после матча рассыпаешься все. Токио аниме-центр. Вот в таком корнере будем пить бобу-ти. Тут я сделала заказ, а вот здесь его забирать. Можно было онлайн заказать, оказывается, мы не видели. Уходящий в бесконечность. Итак, начнем. Вот такой у нас чаек. Торнадо называется. Тут смесь медовой, шарики тапиока. Это я выбрал для Анечки. И что-то очень вкусненькое. Она сама стеснялась, я ей подсказал, какой взять. Видно мой чай? Ну, ты тот еще пробиватель. Слишком много тут. Не снимает. Надо до бобы добраться. Вкусно. Реально вкусно. $7.
7,60. Красиво, да? Вкусно. А дальше мы отправились к одной из самых знаменитых достопримечательностей Сан-Франциско – Ломбард-стрит. Она была проложена в 1830-х годах и изначально называлась Гумбольдт-стрит. Улица получила свой извилистый участок дороги лишь в 1922 году, чтобы уменьшить слишком крутой склон для автомобилей того времени. Всего на знаменитом участке дороги есть 8 крутых поворотов-зигзагов. Зигзаги были спроектированы таким образом, чтобы водители могли безопасно спускаться с холма, сохранив при этом красивый вид. Мостовая и тротуарная отделка выполнены из красного кирпича, что делает улицу фотогеничной и безопасной для пешеходов. А еще на этой улице часто возникает пробка. На пике туристического сезона машины стоят в очереди, чтобы проехать по извилинам. Ломбард-стрит появлялась во многих фильмах, например, «Голубое синее море», «48 часов», в рекламе Феррари и других автомобилей. Она считается самой извилистой улицей мира в туристических путеводителях, хотя в мире есть более крутые и извилистые дороги, но они менее известны. Встречаем Вову. Так, мы под 45 градусов едем. В Сан-Франциско около 50 холмов, но чаще всего называют 44 официальных холма. Они формируют уникальный городской ландшафт и живописные улицы, создают отличные виды на залив, но усложняют транспорт. Крутые склоны, узкие улицы и множество лестниц. Холмы стали визитной карточкой города и вдохновили архитекторов и фотографов. Трамвайчик едет. Первый канатный трамвай Сан-Франциско был открыт в 1873 году инженером Эндрю Смитом Холлом. Изначально он использовался как практичное средство передвижения по крутым холмам, так как обычные конные или паровые трамваи не справлялись с наклоном. Сегодня же сохранилось всего 3 действующие линии из более чем 20, которые существовали в начале 20 века. Билетик на один день стоит $15. Это абонемент. А одна поездка 9. Ну, нам надо вернуться сюда будет. Куда мы доедем? Это 18. И обратно. 36. Вот такая очередь на трамвайчик. Вот здесь у него площадка для разворота. Сейчас мы дождемся трамвайчик и поедем до улицы Пауэлл. Куда мы изначально должны были приехать. Ну и, конечно же, вид везде шикарный. На мост Голден Гейт. А это уникальная площадка, где вручную разворачивают трамвай для обратного маршрута. Здесь около трамвая мужчина играет и поет очень симпатично. Зовут его Брайан Бернс. Thank you. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Whoa, stand now. Stand by me. Stand by me. Наконец заходим. Спустя, наверное, полчаса. Трамвайчик. Так он выглядит. В 1964 году канатный трамвай был объявлен историческим памятником США. Трамвай не имеет собственного двигателя. Под улицей проходит подземный движущийся канат, который трамвай захватывает специальным захватным механизмом. Оператор управляет захватом и тормозами. Скорость движения обычно около 9-12 км в час, достаточно медленно, чтобы наслаждаться видами города. Мы вышли на Юнион Сквер, главную площадь города. Вот отсюда мы и спустились. У нас был классный водитель. Да? А? Классный водитель у нас был. Да.
Он не водитель, он тормозил, водитель был другой. Тормозил в смысле трамвая. Вот и Union Square. И вот такой здесь стоит столб. На вершине колонны установлена статуя Ника, что делает памятник видимым со многих точек города. Изначально это было пустое поле, на котором собирались граждане для выступлений против конфедерации. В 1870-80-х годах площадь превратилась в общественный парк с фонтанами и скульптурами. Такой здесь туалет бесплатный на улице стоит, на площади. В подземном пространстве Union Square находится крупнейший торговый центр Сан-Франциско с современными магазинами и ресторанами. В некоторых местах подземелья все еще сохранились старые вентиляционные шахты и кирпичные тоннели 19 века. Здесь у нас банк и узкий домик, как утюг в Нью-Йорке. Мы пришли к еще одной знаковой точке города, это Капитолий Сан-Франциско. Он не является Капитолием штата, потому что столица город Сакраменто, и там свой Капитолий. Но поскольку Сан-Франциско крупный город, исторически здесь построили свой Капитолий. Район не самый хороший, хоть он и в центре, здесь много бомжей, всяких наркоманов, но вот сегодня пока более-менее, без каких-то маргиналов конкретно здесь. Он уже закрыт, до 5 работает. Очень красивое здание. Здесь проходят концерты, разные мероприятия. Ну, Что- вообще они почистили, смотри-ка здесь. Что самое смешное, здесь бывают, разбивают палаточные торговые точки, всякую картошку, помидорчики продают, тряпки, ну то есть такие блошиные рынки, и для меня это удивительно. В 21 веке, уже четверть века прошла, а тут, в общем, Сан-Франциско это прям город контрастов. Тут новые технологии переплетаются с толпами бомжей, какие-то инновации с вещевыми блошиными рынками, хотя здесь полно торговых центров. И, в общем, это классический пример не то что страны. Страна вся США контрастирует, а это вот прям самый такой город, где переплетается богатство и нищета. Купол здания достигает 93 метров, что делает его выше купола Капитолия США в Вашингтоне. Он украшен орнаментами, символизирующими калифорнийскую историю и культуру. На площади напротив Сити-холла расположены памятники и мемориалы, посвященные ветеранам, историческим событиям и значимым фигурам Сан-Франциско. Эта площадь проектировалась так, чтобы свет и открытое пространство подчеркивали величие Сити-холл, и эта концепция сохраняется до сих пор. Йога здесь в центре города занимаются. Маршмеллоу сняла? Да. Вот маршмеллоу, как его высказал. Здесь фонтанчик. Такая старая улица сочетается с каким-то огромным стеклянным зданием. Интересный факт. Средняя стоимость жилья в центре города может превышать 1,5–2 миллионов за квартиру, в то время как уровень бездомности в городе один из самых высоких в США, с тысячами людей на улицах. Какие странные люди тут ходят. Если вы еще не успели поставить лайк этому видео, то сейчас самое время. Такой тут фонтан. Классно выглядит. Прям на лестнице такой куб. Вот так мы под землей гору преодолеваем. Мы перешли в Чайнатаун. В Джапентауне мы уже были сегодня, теперь в китайский квартал пришли. Здесь такой большой, красивый китайский квартал, чем-то на нью-йоркский похож. Вот отсюда мы вышли. Здесь сверху идет улица, а мы прошлись снизу. Поднялись мы наверх. И здесь тишина. Вот отсюда мы, получается, из тоннеля вышли. Вот такие здесь фонари красивые. А сквозь дома виднеется башня Трансамерика.
А это Вова бежит на свой трамвай. И вот у нас начинаются подъемы вот такие. Название Сан-Франциско буквально означает «город святого Франциска», и его название связано не с природой или географией, а с религиозной миссией испанских монахов. Название закрепилось официально как название города при его росте во время Золотой лихорадки 1840-1850-е годы. Вот в случае пожара дергаете за рычаг, раздается сирена и приезжают пожарники. И такой же я видел с полицейской синей. Можно вызывать полицию на кнопочку. Ну, в каждом квартале стоит такая будочка. Удобно. Подсаживаемся в трамвай. Наверное, не остановится. Или остановится. Если вы хотите увидеть Сан-Франциско с необычной стороны, садитесь на канатный трамвай. Поднявшись на холмы, вы откроете потрясающие панорамы города, заливов и исторических зданий. Закат подарит невероятные краски, и фото получаются словно с открытки. Ну, не рассказывай, где ты, что ты, как ты. Мы заселяемся в наш крайний отель в этой поездке. Рядом с аэропортом Сан-Франциско. У нас такой небольшой номерочек. В общем-то, все необходимое имеется. Нам тут переночевать всего одну ночь. И очень быстро и легко добираться до аэропорта. Очень удобно, Кровать Queen, к сожалению. комод, кресло, телевизор, гладильная доска, окно в наличии. Папарацци преследует меня. Мы идем вдоль набережной, вероятнее всего к пирсу номер 39, где возлегают морские котики обычно, где много развлечений и гастрономии, где можно покушать вкусный чаудер из морепродуктов. В общем, популярное место в Сан-Франциско. Проходим мимо марины. Куча яхточек стоит, вывозят туристов. Знаешь, сколько людей сидит? Вот так, на рынке каком-то есть такая забегаловка с крабами, с чаудером. Лобстер-ролл. Крабы, лобстеры. Очень все здесь быстро. Вот нам уже выставили еду. Мы взяли по клэм-чаудеру. Такой сэндвич с крабом. И мой чаудер. Выглядит неплохо. И отдали $48. Вот у нас и стемнело. В Сан-Франциско зажглись огни. Мы сейчас попробуем все-таки дойти до морских львов, морских котиков. Стоимость билетов на колесо обозрения примерно $19 на взрослого. Мы подходим в легендарное место Сан-Франциско, пирс 39. Это пирс знаменит своими морскими котиками на деревянных настилах. Мы уже их слышим. И развлечения здесь разные. Ну, Кафешки точно. знаменитые. Типа Hard Rock, Буба Гамп. Вон Hard Rock на заднем плане. Прямо тут у пирса лежат. Фыркает. Ага. Спать уже собираются. Там играют сзади. Как будто в громкоговоритель орут. Эти калифорнийские морские львы весной 1989 года впервые начали оседать на деревянных платформах пирса. Вот еще один сидит. Это хозяин яхты. Ну,
Голову спрятал. Оп, поднял. А там еще куча. Еще 3 штуки справа. Ага. Опа! Класс. Видел как? Все около одних столпились, потому что они очень близко к пирсу. Вот они так и лежат здесь. Так и орут. В холодное время года часть морских львов уходит в океан, но на пирсе всегда есть несколько десятков постояльцев. Самое главное, самый левый морж, который лежит, вообще не шевелится, ему пофиг, на всех лег, и все, его никто не трогал. Там вдалеке плывет. Вова нашел какую-то никому неизвестную точку, смотровую площадку. Эрнл Хайтс называется. И мы идем смотреть на ночной Сан-Франциско. Вид просто сумасшедший. Сан-Франциско полон знаменитых смотровых площадок, но об этой мало кто знает. Чтобы добраться сюда, нужно подняться по тихим тропинкам через холм, и именно это делает место таким спокойным и уникальным. С вершины открываются потрясающие панорамы города, заливов и мостов, а атмосфера совсем другая. Нет толп туристов, только вы, ветер и вид на город. Это идеальное место для рассвета, заката или просто, чтобы насладиться видом в тишине. Мы, как обычно, стараемся показать секретные места, о которых знают только местные жители. В такой темноте еще автобус ходит, и даже люди в них сидят. А кто там должен сидеть? Обезьяны? Никого уже не должно сидеть. Хотя время-то 8 вечера всего. 8:30. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. Если вам понравилось открывать секретные уголки Сан-Франциско вместе с нами, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые путешествия и уникальные места. До новых встреч и вдохновляющих путешествий!